Всем привет! Рада видеть вас на своем канале. В этом видео мы будем делать камин, основой которого будут картонные коробки. Итак, запасаемся картонными коробками, клеем ПВА и горячим клеем. Также понадобится примерно килограмм шпатлевки и около стакана эмульсии и пару кистей. Список использованных материалов можно найти в описании под этим видео. Переходим к работе. Я брала коробки разных размеров и подгоняла под нужные мне. Как делать саму конструкцию из коробок, лучше посмотреть на видео. Думаю, так будет понятно без лишних объяснений.
Из такого же картона вырезаем прямоугольники. У меня размер 6 на 15 сантиметров, углы у них закругленные. Также у меня были остатки стройматериалов. На крышку я приклеила пластиковую панель, чтобы легко можно было вытирать пыль. На торцы крышки приклеила обрезки дверного добора. Можно потолочных галтелей, они бывают с красивыми узорами, либо напольный плинтус, багет для картин. Тут уже на вкус и цвет. Теперь вырезанные прямоугольники приклеиваем обычным канцелярским ПВА клеем в разбежку кирпичной кладкой. Следующий этап. Беру отрезок бумажного полотенца, наш камин промазываю клеем, прикладываю бумажное полотенце и поверх него прохожусь кистью с клеем. И так обклеиваю весь камин. После высыхания прокрашиваем швы эмульсией. Далее разводим шпатлевку с водой до состояния густой сметаны. Наносим ее на кирпичики кистью мазками, создавая неравномерный объемный рельеф. Шпатлевку использую гипсовую Старт. Если хотите камин не белого цвета, можно добавить колер, шпатлевку или эмульсию. Будет красиво смотреться, если цвет кирпичиков будет отличаться от швов. В результате у меня получился вот такой камин. В него я добавила колотые дрова и положила среди них гирлянду теплого белого цвета на проволоке. Такой камин смотрится очень натурально даже на фоне такой стены из кирпича. Никто и не догадается, что он из картона. На этом все. С радостью отвечу на ваши вопросы и комментарии. Подписывайтесь на канал. До новых встреч!